Тау Мата Укатанги, Ангакоа, Уауо, Таматея, Турипука, Капитима, Унгахорону, Купокану Эну Акитанатаху. Это 300-метровый холм на северном острове в Новой Зеландии. Его название – самый длинный однословный топоним в мире. А переводится он примерно как «вершина холма, где Таматея, мужчина с большими коленями, который скатывался, забирался и проглатывал горы, известный как поедатель земли, играл на своей флейте для своей возлюбленной». О как!